У нас сегодня годовщина свадьбы. 4 года совместной жизни. Ну, не то, что совместная, а брачная. Ну, брачной жизни. Брачной. И мы решили, а почему бы нам в наш заслуженный обед после строительства нашего загородного дома, виллы, не отметить хотя бы часик, да, и поехали, купили суши, вот, заехали вот в этот прекрасный парк Шевченко, который находится на улице Севастопольская в городе Симферополе. Здесь достаточно уютно, хорошо. Там строится храм. Вот. Когда-то там были картинги, мы катались. Ну, собственно, мы сейчас будем кушать. Вот. Заказали вот такие вот вкусняшечки. Суши маки-наки-наги-наки. Наги-маки. Вот сюда вот поставим, да? Да, конечно, ставь. Надо нам газетку с собой носить, чтобы газетку расстелил. Поставил на газетку, все. А ты имеешь в виду сюда, да, все ставить? Да. А чего бы и нет. Ну да, тоже правильно. Вот парк хороший, но шумно. Вот с этой стороны машины гоняют, там тоже сильно. Когда машина едет, какая-то такая вот именно пердежка. Машина, которая гудит очень громко. Ну, это капец, конечно. И портит всю такую идиллию, портит, ну, нарушает ауру. Парка Шевченко. Гармонию, да. Вот. Вокруг, вдоль этого парка стоят домики. Это, скорее всего, еще дореволюционные. Вот там уже, конечно, новые домики. Гуляют бабушки, гуляет молодежь. Кормят голубей. Ну, хорошо так, в принципе, вот. Я не помню, как вот тот мегамаркет называется, в который мы заезжали с тобой. Я тоже не помню. Ну, короче, там вот где-то этот мегамаркет, где мы покупали суши, он находится на Севастопольской прям. Вот, и, собственно, вот, купили суши, так как там сидеть нельзя. А вот, стоянка больше 2 часов платная. 100 рублей, да. Да, так что, ну, как вариант, это проехаться, выехать на одностороннее движение, вырулить, поставить где-нибудь там машину и, собственно, кушать вкусняшки. Вот такой вот у нас небольшой выпуск нашего такого торжественного дня. С годовщиной тебя, любимая. Любимый. Приятного аппетита. Так я уже хочу кушать. Давай, кушай. Давай вместе. А давай, знаешь, как сделаем? Чокнемся? Да. Нет, а ты хочешь намазать. Давай, бери. Давай. Динь.